Разведение ангорских кроликов – это не просто пушистый бизнес, это печатный станок для денег. Вот вам фишка. Вы не продаете мясо или кроликов. Вы стрижете их как овец и получаете ангорскую шерсть. Из нее делаете нить и вяжете эксклюзивные шарфы, свитера и шапки. Себестоимость почти ноль, а цена за готовое изделие в Варшаве может доходить до нескольких тысяч злотых. Главная фишка. Вы продаете не просто вещь, а историю. История о том, как пушистый кролик с вашей фермы в Мазовецком воеводстве стал уютным свитером. Такой продукт вызывает эмоции, и люди готовы платить. Уникальность, качество, ручная работа и красивая история – это то, что отличает вас от масс-маркета. А чтобы узнать полный финансовый расчет и где найти клиентов, переходи в мой телеграм-канал, ссылка в шапке профиля.